родится в ночь осеннюю, ежели не вру, и октябрь листву последнюю веял по двору, лежал, орал по-страшному, показуя прыть. Кто, скажите, не спрашивает, быть мне? Как не плакал свои люльки я, все не то в ответ. Ну к чему стоял зюлюкая, захмелевший дед? Отойди, тоска болезная, хватит, насмешил. Лучше, что сказал полезное для души. Что ж лампадку не заправили, руки коротки, молились бы о здравии бабы, мужики. Так ручонками синюшными умоляла скот, но заботами севушными занят был народ. Разгулявшиеся родичи брякали стеклом и кривили ртами с горечи за хмельным столом. Ни лампады нет, ни ладана, свечи воск не льют. Ах, изба моя неладная, ах, родимый. Ладони потянулась, как ребенок тянется к груди.
по шее, ничего, милая. Держись, что поделать в этом отношении. Не живущий выбирает жизнь. Вот и я наводчик разудалый потянула мело по спине. Лошадь спит, встрепенулась, зашагала, размышляя о своей вине. Весело колеса заскрипели, кнут заставил перейти на бег. Крошки хлеба, рыжую капель, со слюной падали на снег. Не мешайте мне сегодня плакать, прочь, друзья, прошу меня простить. Может же бездомная собака хоть однажды вновь проявить? Кто она с оборкой на шее? Что я помешала сытно жить? Разве лучше страждущей мишенью кирпичам и выспяткам служить? Гавкала, как все, бурду плакала. Есть ли принципы этого старей? А я для пёсли жизни мало обладать пропиской в конуре. Без поста из-за нехватка злости. Но топор не уморил добра. И чтоб даром не голодала кости, выперла хозяйка. Ты норовит лизнула руки, понимая, что пощады нет. Все ж твои порядочные суки, не тебя, а была ее след. Вот лежишь, устав, развеясь, морда в лапу от прохожих глаз. Что ж мы, люди, пропадают звери. Yeah.
коридоре сказать. А первый друг о ярости забудет, а друг второй, увы, не отпойдет. А третий друг о третьей не осудит. Он просто не узнает и пройдет. И коснется меня боль обмана, все на свете собою затмит, и откроются старые раны, и душа зазнобит, зазнобит. Я не стану искать утешения, зачерпну и друзей, и мечты, и мои неземные мучения. Не отымет никто, даже ты. Затворю я певучий стан и зажгу восковую свечу. С этой болью пред Господом стану, мытарёвы слова прошепчу. Боже, милости будь мне, Боже, всепрощение свое помяни. Скорбный час непомерно тревожный, чуждый дух от меня отжени. И отыдет тогда боль обман, будет вечер в свете и тих. И закроются старые раны, словно станут на окнах моих. Thank you.
злобен час прощания. В последний раз, перекрестясь на крест, почту тебя минуту и молчание, и навсегда уйду из этих мест. Блаженный край, покой и утешение, я выжил в одиночестве твоем, где все мои потери и лишения, да заглушил уменье соловьев. Отшельник в изгайстном отраве, я обойду, забыв суфи в руке, бревенчатую келью за оградой, старушку, что стоит. За кладбищем под оском обычала, шумящую речушку перейду, спущусь правее, постою устало, к источнику святому припаду. Журчи, журчи, не знающий печали, самозабвением славящий Творца, помой скорее разлуку облегчай и голову руку черница. Ну вот и все. Я глядел бы брат, луга, поля, забытый всеми край, и в том листвы случайно ли крова шепчала мне: прощай, прощай, прощай. Пробил мой час, пора приспела. Пойду, забыв отца и мать, свое нутро рубашкой белой в воде ее родства полоскать. Пойду в подряснике потемном, с куфью надвинув до бровей, по бездорожью потемкам прельщенной родины моей. Усеет ноги густо цыпки, лицо, руки, пот и грязь, и ни один прохожий цыкнет, заразу подхватил, боясь. И буду я гонимый всюду, повсюду пугалом ходить, и одураченному люду дурач что-то говорит. Но люд, не слушая особо, турнет спокойствие храня, и где-то безо всякой злобы камнями и забьют меня. Но став по весям и по градам, продолжу прерванный свой путь, шпицрутины людские взгляды со всех сторон не продохнусь. А в ночь, когда плывет порожа, скрывая жухлую траву, устану я в полях и рощах искать, где преклонить голову. И буду я безумно пялясь совать от стужи пальцы в рот. И то, что люди не распяли, мороз декабрьский да распнет. Когда часы пробьют 12, напоминая о былом, не торопись подвязаться за шумным праздничным столом, не призывая к воздержанию, глухим призванием ничего. Иная жизнь, иное звание, дай Боже выплыть самому, но призадумайся, кто слышит, все ж не будет к небу. И мальчик радуется лыжам, не зная, что свернет башку. Но что слова, звенит гитара, и кто-то скачет от души,
А ну на год, брательник старый, давай побери, полежи! А в пляске то нам показалось, если на медный груш. Что ж сохранять за разудало, за пол ногой, с тоской уешь, угомонить в самом деле, гуляня катится по другу. Ах, это шумная веселье, как говорится, не на лугу. Затихнут бурьбища людские, когда последнее допью. И если праздники такие, то что ж забуду? Только думать все не весело.
веселые. Вот иду один, воронек кружит над деревьями, да над селом. Что раскаркались, раскричались, или вещайте тьму кромешную? Что душе на это печалишься? И о чем твоя боль сердечная? Люди добрые, с миром к вам пришел. Чем вы дышите, как спасаемся? Жив ли у вас Господь? Жив ли вы душой? Как мы молимся, как мы каемся? Что поют у вас православные люди? Песни рабские, господские. Родники у вас, как и раньше, бьют, или хлебайте водку скотскую. Я сыграл бы вам, если бы только смог, но напевы те вам не божьи, и в чужой земле, как сказал пророк, никому не петь песни. На мои слова раздается скрип, и выходит хозяин взъерошенный, и сдает свой хрип сквозь собачий хрип. Ты, наверное, пьяный, гость непрошенный, родники твои мы засыпали, и святым твоим мы не молимся, и твой хлеб жевать зубы выпали, потому и в Болливуде мы кормимся. Пусть греха живу, пусть грехом пропах, что за радость там, кто молится? Хоть из лужи пьем, но зато в котлах никогда не сок не выводится. От воды иной наш народ отвык, и не нужно нам подданных. Даже если есть твой живой родник, кто пойдет к нему от котлов мясных? Забирай свой мир, набирайся прочь, проходимцев я разных видел. О живой воде, нищете пророче, да помогут нам наши идолы. И услышал я тот же самый скрип, те же самые кричат вороны, а вдогонку мне тот же самый хрип, тот же самый лай стража черного. Страна моя, лик ужасен твой, припади Христу с плачем, грешница, чужеземец я на земле родной, и рыдаю я, не утешится. Так оставь уже думать вздорные, видно, мной еще мало пройдено. Мысли черные, люди черные, птицы черные, понадродины. Вся Россия стала более гуляковой, а полчица бура, а быть нам или не быть. Слышно кричать.
что мир погиб в неправде и во зле. Но если уж Христа продали, то что не продается на земле? От панагей до розовых салфеток, от украшений до могильных плит, всем под луной вертят так и это. И только покаяние пустое. Со всех сторон одни и те же фразы, самвонов и трибун, похожий стиль. Проказа же останется проказой, на чем бы теле не пришлось цвести. И берег левый вряд ли станет правым, а берег правый. Впрочем, суть ясна. Зачем мудрить, зачеркивая здравость? Что общего, за исключением дна? И пусть толпой лжепророки бродят в погонах или рясах, все равно на дне соединение происходит. Но горе спешащее на дно. Боят пила Христа и били его, и воины венец из стерны слепшие украсили главу Творца веков, холамидою глумясь покрыли плечи. И радуйся, глаголуши ему, белья по планетам и без страха. Но вопль народа громче этих мук. Распни его отсюда вопият. И сыти погибы вон Пилат глаголой. Все извожду его вам, да разумев, что он не виноват, измените о нем свои глаголы. И сыти Иисус, венец дернов, оплевана багряная припряга. Сеть человек! Пилат глагола вновь, сел Пилат поруганная правда, но паки возопил безумный мир, воюющий на Бога неустанно. Распни его, возьми! Вопили те, кто вопил осанно. И все не на судище в шарше стыд, на месте, что Гаваха по-еврейски, речи Пилат. Все царь ваш, царь святый, царя ли вашего, распну злодейский. Но пред собою праведника зря, и гемону рекли архиереи. Мы гемы токма кесаря царя, сей враг царю распни. Всего злодея. Душе моя, отстань далеко, благонадежных воплей иудеев, цена благонадежности такой проклятия Христа среди злодеев. Взирай же мир, взирает род и род, туда, туда, в первоначальный строфы, где этот верноподанный народ простер благонадежность до Голгофы. Евангелие — это книга всех веков, одна и та же суть, как и когда-то. Ушел Пилат и заступил другой, чтоб уступить теперешний Пилат. И тот же мир, безумный тот же мир, на Господа воюет, как и прежде. И тот же вопль. Распни его, возьми! Вопль иудеев. Но в иной одежде. И тот же сон, архиерейский сон, и ныне пред Пилатами толпится. И вновь благонадежность на лицо. Душе моя,
куда тебе сокрыться.
Когда вода самозамкнется, прервав с источником общения, то врождается в болотце, не замечая врождения. Сомнение, чар половерия, оно искусно в словопрении, оно внушает велегласно, что все старания напрасны. Пугает кончины света, грядет мировой катаклизм, к земле устремилась комета, но пагуба наша не в этом. Россию погубит быдлизм. Он про себя. Ножом чужих с гармоник не заялся, у шинкаря рубахи не пробил, чтил седину и первым в поиске кланялся. Социалист, правда, не любил. Без Бога нация толпа, объединенная пороком, или слепа или глупа, или еще страшнее, жестока. Изумительно. Но чужой сторонушке, рад родной воронушке. А ложь над новым поколением восходит истинный, как сталь, и хулит Бога в исступлении. Из праха созданная тварь. И все-таки, у матери, доколе я заклинаю ради всех святых, не убивайте жмущихся от боли, незрячих, безголосых и живых. Но жив Господь. Любое преступление несет с собою высший приговор. Родившиеся станут отомщением за убиенных братьев и сестер. Еще не все объезжены места, и до последней выплаканы строфы, и всюду лик распятого Христа, и всюду продолжение Голгофы. Красотой октября запорошен, лес в высоком пороге затих. Лишь осины предсмертную дрожью наполняют тоску на других. Мир от прелести гиблой спасая, призывая раскаяние час, поднимается ветер исая и пышность рощи лесов обличать. И природа в той пышности каясь, истязуя такую красу, окровавленными языками устилает пророку стезю. А куту утомляется пророчество, ветер сделался снова незрим, беззаботно клененок лопочет языком предпоследним своим. Постоянного, радость.
Yes, I am.
Исчезну я с лица земли. Оставлю белый след. Рекуйте меня, други мои. Меня уж больше нет. Но указуя в гроб перстом, не изливайте яд. И вы исчезнете потом с лица земли, как я. Без отпевания зарыт, лежу не под крестом, в могилку кос фанеркой вбит. Спасибо и на том, а на фанерке номерок, мое второе я. Но, слава Богу, вышел срок земного бытия. И вот теперь один бреду, чтоб Господу сказать: Спаситель мой, я был в аду. Пошлешь ли в ад? Опять. Не посрами надежд моих перед врагом моим. Я не искал богов чужих, не поклонялся им. На свете том тобой жил, дышал одним тобой, зато и был сынами лжи, отослан в ад земной. От всех обетов отступя, все время падал в грех. Но не отрекся от тебя, поруганный за всех. Душа моя перед тобой, живого места нет. На свете том одну лишь боль носил я много лет. И ныне ранами покрыт от головы до пят, но воля всех кровоточит, что мир отверг тебя. Не поминишь грехов моих сейчас. Услыши, Господи, услышь скорбящую о нас. Я уже припав к тебе, не себе молю. Избави от грядущих бед святую Русь мою. Привет, мы шутим с луком.
Благословляю тебя, Божье слово, свобода! Соловей, соловей! Я хотел умереть под акафист подобного рода. Не ищите во мне злоязычный суд. Кто ж меняет Творца на творение? Отложите пока человеческий суд. Распахните сердца на мгновенье. Так ликуй же, ликуй непогоде на зло. Окажи здесь живущему слугу, совершая до утра прославление без слов. Призывай благодать на круг, что вас манит сюда. Из заморских широт там гораздо сытнее и красивее. Или воля не та, или воздух не тот. Знать и вам не прожить без России. Где же вы, судьи мои? Вот пред вами стою и готов головой заручиться, что покуда у нас так пред Богом поют, ничего на Руси не случится. Я чадо церкви России, я вышел в путь в последний час. Мой голос плачем Манасии коснулся каждого из вас.
Реку не в гордом наступлении, что толк о себе кричать? Я видел злобу, умиление, но равнодушных не встречал. О, зависть, зависть человечья, все побеждающая душа. Я отошел от всех далече, и все ж кому-то помешал. Но в тишине изгнал досаду, не тратя в оправдание пыли. Да, все кругом спасали стадо, а я, как водится, вредил. Но что мусолить передрязги? Храни меня, мой чудо, скит. Не превращать святыни в царские. Не путать Божий дар с людскими. О, Мать и Церковь, свет России, взыскание души моей, я счастлив тем, что блудным сыном рыдал на паперти твоей. Я знаю высшую награду, которой сынам подстать, жить на Руси в преддверии ада и с ней кровавить до Христа! Спасите Бог вас всех, каждое мгновение ангела-хранителя. Вот еще неделя, и начинается путь для всех христиан под названием «Великий пост прижмет всем хвост». Спасибо.